Времени безбрежная река нас несет в затерянные дали счастья и несчастья. А пока на земле поэты не устали, солнце не погасло в небесах. Каждый день целует наши стены, меряет лучами на часах радости, утраты, перемены. И вражда застряла меж людей, их лишает благости, удачи, штормы чувств и призрачных идей лишь поэт стихами обозначит. Земля летит, и Бог благословляет ее в пространстве бесконечный путь. Куда летит, никто из нас не знает. Куда летит, для нас не в этом суть. Земля — наш дом безжизненной вселенной. Он создан Богом в заповедный час. И верится, что будет жизнь нетленной. Бог доверяет каждому из нас. И нет надежды ни конца, ни края. Наш дом — корабль, лети в пучинах лет. И маяки неведомого рая все звезды шлют из будущего свет. Сейчас я представлю члена Союза писателей России Николая Гончарова. Здравствуйте, дорогие друзья, с праздником всех. Отечество, безбрежная поля, рожденная под северной звездою, не яркая, не броская земля с тысячелетней, непростой судьбою, страна снегов и северных ветров. Никто в веках души твоей не выжег. На пепелищах выжженных лесов ты засевала хлеб, чтоб жить и выжить. Жила и выживала, как могла, эпохи тьмы и света чередуя. Порою свет твой поглощала мгла, но пробивался луч сквозь тьму густую. В степях носились табуны коней без седоков среди огня и пыли. Немало твоих лучших сыновей воронки смут навечно поглотили. Иных колонны черных воронков везли в небытие в часы рассветов. Звенели цепи вековых оков, клоня к земле и графов, и поэтов. О, сколько раз в смятении с мольбой за нас молились прадеды и деды. В отечестве с великою судьбой все велико, и беды, и победы. Пройдусь вдоль Волги, оглянусь кругом. Шумит мой город мирно и спокойно, громадой встав на берегу крутом, все пережив восстания и войны. В небытие уходят времена, уходят все, бандиты и провидцы. Но все преодолев, живет страна, и время есть, чтоб встать и возродиться. Бредет тихонько 21 век по суетной, заезженной планете. В морщинах автострад и в венах рек свой новый мир шлифуя в интернете. И на планете этой человек, я верю, с каждым шагом все мудрее. И дай нам Бог, чтоб этот новый век 20-го был легче и добрее. Пусть каждый новый стрелок оборот плывет сквозь время, мирно и бесшумно. И пусть в нас память о былом живет, оберегая от шагов безумных. Ну, еще одно маленькое стихотворение, называется как раз «Мой город». Среднерусская равнинная, красота провинциальная. Здесь история былинная, здесь Россия изначальная. Край сирени и смородины, русского пути бессмертия. Коль в столице сердце родины, Ярославль ее предсердие. Бесконечное течение бытия, реки и времени прибивают поколения к берегам земного бремени. Верхневолжская Флоренция, убеленная метелями. Русской жизни квинтэссенция с радостями и потерями. Жизнь отнюдь не беззаботная, среди стуж и бездорожья. Но лишь здесь дышу вольготная, словно с гор сошел к подножиям. Спасибо. Стихи читает поэтесса Лариса Желенис, член Союза писателей России. Здравствуйте, дорогие друзья! С днем поэзии у вас! С прекрасным весенним солнечным днем! Стихотворение «Все только жизнь». Пока жива, я благодарна буду под ярким солнцем и в кромешной мгле великому, немыслимому чуду дышать, любить, смеяться на земле и людям за нечаянные встречи, за роскошь взглядов
За переполох души счастливой в синий лунный вечер, за то, что в каждом проявился Бог и вел меня тихонько за собою полянами цветов, долиной слез. Я принимала все, роднилась с болью, я жить училась набело, всерьез. И все мои открытия, ошибки мне под ногами выстилали твердь. И пусть туман вокруг от горя зыбкий, все только жизнь, лишь часть от жизни смерти. И вот недавно написала стихотворение такое лирическое. Подари мне тепло, так тебя не хватает. Не заменит его даже солнце Италии, ни дворцы, ни мосты, ни шедевров сияния. Почему со мной ты даже на расстоянии, даже солнечный вальс над игрушечным Римом? Мы танцуем, смеясь, ты со мною незримо. Скоро в русский мороз, прямо с трапа шагну я, в мир объятий и слез, в мир твоих поцелуев. Слово поэту, члену Союза писателей России Мамеду Халилову. Спасибо. Добрый день, друзья. Разрешите поздравить вас с этим замечательным праздником, праздником поэзии. Поэзия сама есть весна. Недаром этот праздник тоже проходит вот в такой замечательный, веселый день. Ну, я тоже, наверное, что-нибудь прочту. Тут недавно закон приняли, нас заставляют уважать чиновников, чтобы не вытащить что-нибудь ненужное. Это по Грибоедову. Помните, он говорил, мой дядя самых честных правил. Когда не на шутку занемог, он уважать себя заставил. Лучше выдумать не мог. Если власть законом заставляет нас уважать себя, значит, тяжело больно. Прочту стихотворение «Глагол». Не блещет время новизной, и ложь мы знали, и разврат. Не раз все было под луной, было молчание ягнят в толпе гонимой на убой. Но были и костры из книг, цикута в чаше, и кинжал, и в бронзе отливали миг, когда под вой невежд пылал мудрец, кто был в веках велик. Не этих жажду я высот, я человеком быть хочу, бросать зерно, что прорастет, взметнется к светлому лучу, ростком пронзая небосвод. Мне мерзок крашеный загон, с кричащей наглостью реклам, где ложь, отлитая в закон, корыто предлагает нам и корм, и беспробудный сон. Но я не стадо, вольный зверь, своей шагающей тропой. Я не желаю в эту дверь, так что же, значит, я изгой, я враг, исчадье тьмы теперь. Рисунок бытия непрост, меж полюсами не пройдешь, окно в ночи, мерцанье звезд, и правда дня, и ночи ложь, и тьма со светом вперехлест. Назначено гореть, гореть, гори, наступит время, и словам, но не чади зазря, не ври, вранье не свойственно губам, коль жажда сушит изнутри, и друг, и враг, услышь меня. Черна изнанка синевы, и сумрак ночи, сгусток дня. И пусть я все то, что не вы, но ведь и вы все, что не я. Сам настежь, васильком воржи, я рад открытому врагу. Вражда и кровь, изнанка лжи. И захотев, я не солгу, не мной, собою дорожи. К чему ненужный разговор, изогнут горизонт дугой. У каждого свой кругозор и крест. И жгучий уксус свой, свои, осанна и позор. Что делать, если я другой, что к духу рабства не привык? Мне ветер нравится тугой, и мой, почти не мой язык, глагол сжигает огневой. Спасибо, и что-нибудь лиричное, чтобы настроение получше было, весеннее, небольшое. Не бойтесь, все читать не буду, вот. Нам ничего не повторить сначала, хотя любовь и не была обманом, но музыка той страсти озвучала, и время все заволокло туманом. И только память о недостижимом томит порой предчувствием неясно, и сгустки тени проплывают мимо, тревожа душу
образом прекрасны, но ничего не повторить сначала. А может, и пытаться нам не надо услышать вновь, как Иволга кричала у озера под ливнем звездопада. Любовью не присытить, а изранить. Иной у жизни, может, нет и цели. Вот в этом суть, чтобы осталась память, вплетая в вечность краткие недели. Для нас ночная птица замолчала, и жизнь идет неведомым пугая. Судьбы своей не повторить сначала, и я уже не тот, и ты другая. Но звездный ливень, птица крик нездешний, и мука, и блаженство тех мгновений, чем одарил Господь порою вечный, вернуться там, где нераздельны тени. Спасибо, друзья, удачной работы всем, здоровья, творческих успехов и благополучия. Спасибо. Стихи читает поэт Валерий Голиков, член Союза писателей России. Как и все, поздравляю вас с праздником поэзии и желаю успешного проведения сегодняшнего вечера. Поколение мое родилось в лучах победы. Еще криком воронье смачно склевывало беды. Мы росли, как близнецы, сыновья войны и мира. Победители отцы жили голодно и сыро. Матерясь в хмельном бреду, они шли еще в атаке. Они были злы на драки и бесстрашны на беду. Нас, сынов своих, они грубовато, но любили. Иногда за глупость били, не вини их, не вини. Это им благодаря мы и стали тем, кем стали. Откровенно говоря, мы намного мягче стали. Но куда бы ни вознеслись в звании, опыте и росте, мы свою закончим жизнь на родительском погосте. Ну, я, честно говоря, не готовился, я так сходу сейчас. У меня основная тема стихов, основная, и 21 век, и тяжесть нашей, в общем-то, нелегкой жизни, и детства. Вот я, наверное, прочитаю вам стихотворение из детства. Я мальчишка маленький, славить не умею, только нету удержу, завтра Рождество. Я на печке валенки с вечера нагрею, и шубейку старую, все ж не баловство, поощряет бабушка. Завтра день особенный, полетят над крышами вкусные дымки, дед посадит в дровинки на подстил соломенный и лошадку пегую пустит напрямки. А зима сугробная, а дороги торные, слышен за околицей запах приженцов. Славная традиция, праздники задорные, и привольно дышится на земле отцов. Все это прошедшее, на душу осевшее, ныне крамы вымерший, поле белизна, ни дымка, ни голоса, все осиротевшее. Что с тобою, Родина? Как же ты больна? Спасибо. Спасибо большое. До новых встреч. Будем писать стихи и выступать перед вами на следующих праздниках.